Многие задаются вопросом, какой размер парной будет комфортный для пользования. В нашем случае у нас парная будет 2,70 шириной вот так и 2,45 в длину. Самый оптимальный размер, если вы строите, это минимум 2,10, чтобы была ширина. Для того, чтобы человек мог спокойно лечь на полки и не упирался ногами в стены. У нас будут Г-образные полки, поэтому нам это не страшно.